В эфире выпуск новостей в студии Светлана Шевченко. Только что закончился срок объявленного Украиной режима неприменения силы. Как сообщает ряд СМИ со ссылкой на свои источники, с минуты на минуту ожидается обращение Петра Порошенко, в котором он расскажет о дальнейших действиях сил ТО. Вечером президент Украины провел заседание Совета безопасности. До него глава государства принял участие в четырехсторонних телефонных переговорах с лидерами Франции, России и Германии. Петр Порошенко подчеркнул, что Украина в полном объеме выполняла обязанности по реализации мир мирного плана в соответствии с решением Европейского совета. Тем не менее, были зафиксированы неоднократные факты нарушения режима прекращения огня со стороны боевиков. Глава государства согласился с необходимостью провести очередные консультации контактной группы при участии второго президента Украины Леонида Кучмы, посла Российской Федерации в Украине Михаила Зурабова и спецпредставителя спецпредсед... ОБСЕ Хайди Тельявини. Также Петр Порошенко сегодня встретился с внефракционными депутатами. После этой встречи Анатолий Гриценко сообщил, что президент анонсировал кадровые изменения в силовом блоке. Речь идет о смене начальника генерального штаба, министра обороны и вице-премьера, который будет координировать в правительстве правоохранительные и оборонные секторы. Президент Франции Франсуа Олланд выступает за продление перемирия и призывает Украину и Россию наладить эффективный контроль на границе. Об этом сообщил французский МИД после телефонного разговора, состоявшегося между главами Франции, Германии, Украины и России. По его итогам было принято решение о дальнейшей работе по пяти общим пунктам. Они предполагают подписание соглашения о прекращении огня между украинской властью и сепаратистами, выработку эффективного механизма контроля за границей с помощью ОБСЕ, Обязательным условием также является освобождение всех заложников и организация трехсторонних переговоров. Наблюдатели ОБСЕ возобновят работу на Донбассе после того, как боевики служат оружие. Об этом заявил заместитель руководителя специальной наблюдательной миссии организации в Украине Александр Хак. По его словам, миссия сможет восстановить работу в полную силу на востоке Украины, как только там не будет оружия и блокпостов. Хаг объяснил, что ОБСЕ в соответствии с полученным мандатом может направить до 500 наблюдателей в Украину. Однако в нынешней ситуации расширение миссии к такому показателю невозможно из соображения безопасности. Напомню, в конце прошлой недели на Донбассе были освобождены две группы наблюдателей ОБСЕ. Боевики так называемых ДНР и ЛНР удерживали их в качестве заложников более мы с нетерпением ждем того дня, когда сможем возобновить нашу деятельность в Восточной Украине на полную силу. Но для того, чтобы это случилось, должен произойти целый ряд улучшений. Нам нужно, чтобы исчезло оружие, контрольно-пропускные пункты, появилась свобода передвижения. Охрана и безопасность, коллег, является нашей главной проблемой. Сотрудники СБУ предотвратили теракт на железной дороге в Харьковской области. Диверсантов задержали, когда они закладывали взрывчатку под рельсы на участке движения Киев-Харьков. Целью преступников был поезд с артиллерийскими боеприпасами. Организатор группы действовал под непосредственным руководством Игоря Безлера, террориста по прозвищу Без. У задержанных изъяли 2 килограмма тротила, электродетонаторы, элементы питания. Также СБУ арестовало двух торговцев оружием. Один из них пытался продать автомат Калашникова в Киевской области. Он имел при себе также 84 тысячи гривен за уже реализованное оружие. А второго торговца поймали на горячем в Черкасской области, когда он пытался продать за шесть тысяч долларов американскую снайперскую винтовку с оптическим прицелом. Боевики продолжают атаковать позиции АТО. В результате их нападений сегодня один украинский военнослужащий погиб и 12 ранены. Об этом сообщает руководитель Центра военно-политических исследований Дмитрий Тымчук. За прошедшие часы террористы дважды обстреляли из минометов украинские позиции на горе Карачун вблизи Славянска. В Донецкой области совершены два нападения на колонну обеспечения и на военное подразделение. В Луганской области боевики обстреляли э рекогницировочную группу, а вблизи вблизи пограничного пункта пропуска Должанский подорвался на мини-БТР сил АТО. Ранее сообщалось, что сепаратисты обстреляли из стрелкового оружия и гранатометов в блокпосты украинских силовиков возле города Кременная в Луганской области, а также позиции сил операции возле Авдеевки Донецкой области. По информации Министерства иностранных дел Украины, в целом за время перемирия в зоне АТО Зарегистрировано 108 случаев нарушения режима неприменения силы. Погибли 27 украинских военнослужащих и ранено 69 человек. Более 300 украинских военных вырвались из осады в Донецке и присоединились к силам АТО. Об этом на своей странице в Facebook сообщил министр ВДР Арсен Аваков. Служащие воинской части номер 3037 около трех месяцев находились в осаде. Представители так называемой ДНР выдвинули требования сдаться и передать в их распоряжение склад с оружием. Командир части проигнорировал ультиматум. Разблокировав часть колонны автомобилей, военнослужащие вырвались из окружения, прихватив с собой оружие, которое могли вывести. При попытке террористов проникнуть на оружейный склад, сработали сторожевые секреты, и склад был взорван. Арсен Аваков подчеркнул, боевой дух части очень высок. Ее командир доложил о том, что военные готовы немедленно приступить к выполнению задач в рамках АТО. На противостоянных в течение последних нескольких дней военнослужащим воинской части 3037 был поставлен ультиматум о переходе на сторону Донецкой республики. После отказа они были заблокированы повторно, и преступники готовились к проведению штурма военной части. Ультиматум о переходе на их сторону должен был завершиться ночью, но благодаря нестандартному решению командования части, смелым и решительным действием военнослужащих, военная часть осуществила прорыв из окружения, прорвалась через блокпосты на окраине города Донецка и сейчас только прибыла в расположение группировки Национальной гвардии, которая выполняет задачи в АТО и приступила к выполнению этих задач. Все арсеналы, военные базы и склады с боеприпасами, расположенные в восточных регионах, находятся под надежной охраной, уверяют в Министерстве обороны Украины. Чтобы не допустить вооруженного нападения на военные объекты, личный состав подразделения охраны усилили за счет военнослужащих других частей. Периодически проводятся учения по противодействию террористам. Также налажено сотрудничество с правоохранительными органами восточных регионов, заявляют в Минобороны. 22:00 антитеррористическая операция может возобновиться об этом заявил на брифинге пресс-секретарь информационного центра СНБО Андрей Лысенко. Соответствующее решение примет президент Украины. По словам спикера инфоцентра Россия продолжает масштабную поддержку террористических группировок на востоке нашей страны. Террористов снабжают оружием, боеприпасами, захваченными в Крыму из арсенала вооруженных сил Украины, отметил Лысенко. Кроме того, есть информация о том, чтобы боевикам из Федерации поступает и тяжелая бронетехника. Со стороны боевиков постоянно нарушается режим перемирия, подчеркивают в Совете нацбезопасности. При этом они стараются всячески переложить вину на украинских военных. В частности, террористы обстреливают жилые здания, а российские СМИ активно распространяют заявление, что это дело рук сил АТО. Террористы активно, используют артиллерийскую установку у Террористы активно используют артиллерийскую установку в Славянске и ведут из нее огонь по жилым кварталам города. Так, вчера в 15.00 во время артобстрела погибли два пенсионера. Частично поврежден жилой дом. А в 19.30 там же было обстреляно помещение государственной автомобильной инспекции. Всего в результате обстрела погибло 8 мирных жителей загинуло 8 мирных жителей. Значительная часть оружия и техники боевиков на востоке Украины российского происхождения. Об этом сообщил заместитель начальника главного командного центра вооруженных сил Украины полковник Юрий Миколенко. Ярким подтверждением является танк, который боевики использовали во время атаки на украинскую военную часть в Артемовске 27 июня. Боевая единица до последнего времени находилась в списках мотострелковой бригады российского города Буденновска. Аналогичные выводы сделаны и по остальному оружию террористов. Изъятые огнеметы, автоматы и снайперские винтовки используются в армии Российской Федерации. Страны Евросоюза в ближайшее время должны ратифицировать соглашение об ассоциации с Украиной. Об этом заявил министр иностранных дел Украины Павел Климкин. По его словам, осталось обсудить с европейскими партнерами сугубо технические вопросы, например, как работать с сертификатами на продукцию. Также министр напомнил, что Украина договорилась со странами ЕС о переходе ко второй фазе безвизового режима. Основное положение этапа – начало выдачи биометрических паспортов. Глава украинской дипломатии прогнозирует, что уже через год украинцы смогут ездить в Европу без виз. Украинские атомные станции надежные и работают далеко не на полную мощность. К такому выводу пришли профильные эксперты, обсуждая вопрос за круглым столом в Ровенской области. Убедился в этом и наш корреспондент Александр Пантелеймонов, побывав на Ровенской атомной электростанции в городе Кузнецовск. Город Кузнецовск. Здесь все очень тесно связано с атомной энергетикой. Из 25 тысяч жителей 8 тысяч работают на Ровненской атомной электростанции, которая расположена неподалеку. Даже все памятники в городе, на окраине и вот как этот в центре на центральной площади Независимости, посвящены мирному атому. В небольшом городе советской постройки все компактно и продумано. Мэрия, дом культуры, центральная улица – все содержится практически в идеальном состоянии. Это часть хозяйства на балансе у электростанции. До самой АЭС здесь рукой подать. Нужно отметить, что системы очистки работают на высшем уровне. Здесь совершенно безопасно. Вот Очевидно, что кругом живая природа, достаточно красиво. В системе защиты и предупреждению аварий здесь уделили особое внимание. Она автоматически регистрирует самые незначительные колебания в радиации обстановке все данные обрабатываются в режиме реального времени чувствительность нашей системы позволила нам в 2011 году проводить измерения изотопов, которые были выброшены на аварии Фукусима один в Японии в течение полутора месяцев мы видели достаточно широкий набор изотопов, который характерен для аварии с плавлением топлива. Сроки службы энергоблоков продлевают по всему миру. По такому же пути пошла и Украина. После тщательной экспертизы с привлечением специалистов международных организаций на Ровенской АЭС продлили срок службы двух блоков на 20 лет. Эксперты говорят, модернизированные без остановки производства энергоблоки работают отлично, а вот мощности местных энергосетей не хватает. У нас есть проблемы с сетями, потому что нет выдачи мощности из этого региона Ровенская хмельницкая какой-то даже в сезон зимой, да, какой-то один из блоков заперт он стоит. То есть один гигаватт мощности у нас фактически заперт. Сейчас атомные электростанции в Украине используют нерационально, утверждают эксперты. Мощности используют чуть больше, чем наполовину. Для примера, в странах Европы средний коэффициент загруженности почти 90%. При этом атомная энергия остается одной из самых дешевых. Она почти в три раза дешевле, чем полученная от сжигания угля. ДТЭК производил там по 68 копеек в то время как Наэк тогда имел тариф 24 копейки и у него были дикие диспетчерские ограничения то есть вместо 90 миллиардов, которые он может и больше может и почему коэффициент использования установленной мощности самый низкий был за последние годы это в прошлом году было он произвел 83 миллиарда Наэк и 64 процента Сейчас украинская атомная энергетика работает над тем, чтобы диверсифицировать поставки ядерного топлива, отмечают специалисты. Ведь большинство сборок наша страна закупала у России. Украина уже наладила сотрудничество с американской компанией Westinghouse. Ее топливо успешно используют на южноукраинской АЭС. В ближайшей перспективе на американские сборки перейдут еще две украинские атомные станции. Александр Пантелеймонов, Владлен 0, БТБ. Россия сократила программу развития Крыма до 2020 года на 61,5%. Об этом сообщил заместитель министра по делам Крыма Андрей Соколов. В итоговом варианте проекта программы, направленного в Минэкономразвитие Российской Федерации, для внесения в правительство предусмотрено финансирование на уровне 18 миллиардов долларов. При этом ранее обещали выделить на эти цели 29,5%. По некоторым данным, сэкономить чиновники, в частности, собираются на самом дорогом дорогостоящем крымском проекте – строительстве Керченского моста. Львов отказался от борьбы за зимнюю Олимпиаду 2022. Вместо этого город поборется за проведение Игр 26 -го года. К такому решению пришли единогласно президент Международного олимпийского комитета Томас Бах, премьер-министр Украины Арсений Яценюк и президент НОК Украины Сергей Бубка. Это может послужить весомым стимулом для экономического восстановления государства, отметил премьер-министр Арсений Яценюк. Больше новой информации в следующих выпусках. До встречи на Бтб.